Audio Jungle. Всем привет! Сегодня буду убирать на двери скрип. Вот это вот. Буду убирать сейчас все. Ограничители двери. Сейчас я все вытеру и покажу, чем я буду смазывать. Вот так все я протер. Все вот это. Все грязь, все пыль. Когда сильная жара, она у меня начинает скрипеть. Просто неприятного. Вот. Я смотрел тут видео, кто как может смазывать. Я на станции случайно увидел, смазывают, короче, мылом. Вот. Простое мыло. Вот, сейчас будем пробовать. Так, ну вот я смазал. Вот. Просто наносите сверху мыло. Вот здесь вот так вот. И дверь туда-сюда вот. Чтобы она протерлась. Самое главное, вот это место вот, она вот это вот скрипит, скрябает вот здесь вот. Вот. Сейчас попробуем, что. Вот. Видно. Вот она трется. Ну, получше стал. О. А то было вообще. Конечно, смазка специально продается вот для нее. Ну, они дорогие. Просто можно взять мыло просто дешевое и смазать. Так, ну вот, перешел наперед. Да. Видно вот. Тоже. Сейчас протру. Вот так, все. Смазал. Пробуем. Ну да, тоже вон видно. Ну что, сейчас еще смажу, перейдем на другой. Ну что, переходим на другую дверь. О, вот то, что я вам и говорил. Вот так вот. Да. Смазал. Что, пробуем. О, скрипа нет уже. Нормально. Переходим в передний. Ну, здесь и нету. Видите, да? Все пыльно. И грязь все это. Ну вот, все протер. Смазал. Вот. Пробуем. Ну вот. Некоторые смазывают даже ВДшкой, силиконом. Ну вот так вот все, я закончил. Все это смазывание. Вот. Просто мыло. Сами видели. Скрип и вдруг пропал. Вот сейчас перейдем обратно. О.
Теперь стал вам легко. О. Просто берете мыло, чуть-чуть вы его увлажняете, и все. Вот так вот. Скрипов больше нет. Все. Кому понравилось, ставьте лайки. Все. Всем все, пока. Увидимся.